Славлю я Тебя в земле изобилия, где течет молоко и мед. Славлю я Тебя. Славлю я Тебя в долине уныния, в земле пустынной и сухой. Славлю я Тебя. За все дела Твои я буду благодарить. Если тьма сгущается, я буду говорить. О, будь благословен, мой Господь, будь благословен. Будь благословен, мой Господь, благословен на имя Твое. Славлю я Тебя, солнце сияет мне, и когда весь мир ко мне, славлю я Тебя. Славлю я Тебя. Славлю я Тебя на дороге страдания, все равно все, что у меня, славлю я Тебя. Я буду благодарить. Если тьма сгущается, я буду говорить. О, будь благословен, мой Господь, будь благословен. Будь благословен, мой Господь, благословен на мир. Давай скажем еще раз все вместе. Будь благословен, мой Господь, будь благословен. Будь благословен, мой Господь, благословен на имя Твое. Бог дал, и Он же взял. Бог дал, и Он же взял. Когда себя искал, прославлять Тебя. Я буду славить Тебя, мой Бог. Я буду славить Тебя, мой Царь. Тебя, за все дела Твои я буду благодарить. И если тьма сгущается, я буду говорить. Будь благословен, мой Господь, будь благословен, будь благословен, будь благословен, мой Господь, благословен на имя Твое. Мы скажем, будь благословен, мой Господь, будь благословен. Будь благословен, мой Господь, благословен на имя Твое. Бог дал, и Он же взял. Бог дал, и Он же взял. Я для себя избрал прославлять Тебя. Бог дал, и Он же взял. Бог дал, и Он же взял. Я для себя избрал. Я буду прославлять Тебя. Да. Будь благословен, мой Господь, будь благословен. Будь благословен, мой Господь, благословен имя Твое святое. Будь благословен, мой Господь, будь благословен. Будь благословен, мой Господь, благословен на имя Твое. Имя Твое святое.
Вторая книга Царств, 23 глава, пожалуйста. Вторая книга Царств, 23 глава. Читаем стихи с 8 по 13. И мы некоторые моменты скажем, и потом наши драгоценные прославленцы выйдут, и мы вместе будем славить Господа и торжествовать перед Ним. Скажи аминь. Вторая Царство 23, с 8 стиха по 13. Библия говорит следующее. Вот имена храбрые у Давида. Исбосев Ахаманитянин, главный из трех. Он поднял копье свое на 800 человек и поразил их в один раз. По нем Элиазар, сын Додо, сына Ахохи, из трех храбрых, бывших с Давидом, когда они порицанием вызывали филистимлян, собравшихся на войну. Израильтяне вышли против них, и он встал и поражал филистимлян до того, что рука его утомилась и прилипла к мечу. И даровал Господь в тот день великую победу, и народ последовал за ним для того только, чтобы обирать убитых. За ним Шама, сын Аге, гараритянин. Когда филистимляне собрались в Фирию, где было поле, засеянное чечевицей, и народ побежал от филистимлян, то он встал среди поля, и сберег его, и поразил филистимлян, и даровал тогда Господь великую победу. Трое сих главных и 30 вождей пошли и вошли во время жатвы к Давиду в пещеру Адулам, когда толпы филистимлян стояли в долине Рефаимов. Аминь. Тема проповеди сегодня: Господь дарует тебе великую победу. Скажи своему соседу: Господь дарует тебе великую победу. Скажи соседу с другой стороны, скажи с верой: Господь дарует тебе великую победу. Братья и сестры, вот все Писание, Библия говорит нам о том, что наш Бог есть победитель. Скажи аминь. Он есть победитель. Он тот, который был. Библия говорит, что он был мертв, но он воскрес. В книге Откровения он говорит о себе, что я имею ключи ада и смерти. Он тот, который победил. Скажи аминь. Он победил дьявола, он победил все силы зла. Апостол Павел пишет и говорит, что он восторжествовал над ними собою. Но, друзья мои, Бог желает нам дать победу. Нам дать победу в борьбе с нашими эмоциями. Бог желает дать нам победу в созидании нашего характера. Бог желает даровать нам победу в наши дома, в наших семьях. Бог хочет дать нам победу в нашем служении, победу в церкви, победу в личной жизни, победу в нашей работе, в нашем бизнесе и так далее. Бог есть победитель, и Он хочет дать тебе и мне победу. Скажи аминь. И на примере этих трех главных из вождей, которые были у Давида, я хочу обратить наше внимание на очень простые вещи. Что с нашей стороны будет способствовать тому, что мы будем видеть эту великую победу, которую Бог приготовит для нас. Бог не определит для нас, верующих людей, чтобы мы жили в поражении. Бог не определит для нас, чтобы мы жили в депрессии, чтобы наши руки опущены, непонятно за что взяться и так далее. Нет, Бог все со своей стороны сделал, и Бог хочет, чтобы мы ходили в победе. Бог хочет, чтобы мы радовались, и чтобы люди другие, взирая на нас, могли говорить, что действительно, что у этих людей есть Бог. Скажи аминь. И эти ребята, эти трое главных, которые были у Давида, они сегодня послужат некой такой иллюстрацией для нас. Первое, о ком говорится, потому что я буду говорить об очень простых вещах, потому что Писание говорит о том, что очень важно, чтобы мы не уклонились от простоты во Христе Иисусе. Скажи аминь. В 8 стихе Библия говорит о человеке по имени Исбосев, один из главных. И Писание говорит, что он поднял свое копье, и в один раз он поразил 800 человек. Вот, вы себе это представляете или нет? Он поразил 800 человек. Друзья мои, копье – это оружие, которое способно или которое может дотянуться дальше, чем то, куда может дойти рука человека.
И образно выражаясь, вот копье это наша молитва. Это наша молитва. И для того, чтобы нам с вами видеть великую победу в нашей жизни в различных сферах, друзья мои, то мы должны взяться за молитву. Мы должны быть людьми молитвы. Мы должны быть церковью, которая молится. Не просто церковь, которая говорит о молитве. И при этом молитва не только когда мы приходим на собрание, но мы должны быть людьми, которые посвящены молитве. Если мы будем такими людьми, то нам гарантированно увидеть великую победу от Господа. И этот человек из Иосиф, он именно это копье использовал, и это прообраз молитвы. Друзья мои, то, о чем брат Валера говорил сейчас, эти ребята, Даниил и трое его друзей, когда была вот эта угроза перед ними, реально, что действительно их все могли казнить, убить и так далее. Но что Даниил сделал? Почему он попросил время у царя? Даниил написано, что он пришел в свой дом, и он пришел к своим товарищам, к своим друзьям, и он сказал им, что давайте мы будем молиться, мы попросим милости у Господа. И они начали молиться. И в результате молитвы было то откровение, о котором мы читали. И пришло избавление. Почему? Потому что они молились. Даниил пришел, и он нашел своих друзей. И, знаете, очень важно вот иметь таких друзей. Если у тебя такие люди, к которым ты можешь прийти, излить свое сердце, поделиться переживаниями. И не просто, чтобы мы все начали там как-то непонятно роптать и так далее, а встать и вместе помолиться. Вот поэтому в церкви мы говорим, как важно, чтобы мы все были в домашних группах. И потому что, когда мы собираемся все вместе, знаете, кто-то сидит там, я могу его знать, или он может меня взять, знать, и я когда могу говорить что-то о своей нужде, проблеме и так далее, как бы там ни было, несмотря на то, что мы все большая семья, но это будет чуждо для него. Каким-то образом, потому что близко мы не общаемся, не проводим время вместе, время от времени и так далее. У Даниила были друзья. Он пришел в дом, и там были его друзья. Он смог с ним сказать, ребята, давайте мы вместе будем молиться. Поэтому это большое благословение, друзья мои, когда в церкви есть домашние группы, когда есть братья и сестры, в небольшой группе 7, 10, 12 человек, с которыми время от времени можно встречаться, общаться, молиться, делиться переживаниями. Люди, которые могут стоять рядом с тобой и молиться и ходатайствовать. Скажи аминь. Скажи своему соседу, я понимаю, о чем он говорит. Знаете, в книге «Деяния апостолов», когда мы читаем книгу «Деяния апостолов», знаете, мы чаще всего обращаем внимание на то, что Бог делал, какие чудеса там, опоясание, одежда апостола Павла, на кого-то положили, исцеление, бесы выходили там, такие вещи происходили и так далее. Но читая эту книгу, мы можем увидеть, что все это происходило, потому что они были посвящены молитве. С самого начала этой книги мы будем, что буквально в каждой главе, что они молились. И смотрите, в 4 главе, если можно нам эти стихи дать. 4 глава, книга Деяния апостолов, стихи 23 и 24. Когда они также находились перед определенной угрозой, когда им сказали, что нельзя учить, проповедовать о имени Иисуса и так далее, написано, что быв отпущены, они пришли. К кому они пришли? Я не слышу, помогите мне проповедовать. Они пришли к своим. И написано, что и пересказали им, что говорили им первосвященники и старейшины. И они же, выслушав, единодушно возвысили голос к Богу и сказали. Они что сделали? Они начали молиться. Столкнулись с трудностями, сложностями и так далее. Они пришли к своим. Поэтому очень важно, чтобы у каждого из нас, чтобы была вот эта группа людей, которые есть твои, к кому ты можешь прийти. Это люди, которые понимают, это люди, которые встанут, которые будут молиться вместе с тобой. Скажи аминь. И мы знаем, что когда они молились, они настолько сильно молились, что земля сотряслась там. Они молились, основываясь на Божьем Слове. Они просили Господу, Боже, простри, дай нам, рабам Твоим, говорить Твое Слово с дерзновением. Тогда как Ты простираешь руку Твою на соделанное чудес и знамения, святым именем Сына Твоего и так далее. Все. И они молились. И дальше, после этой молитвы, мы читаем книгу «Деяния апостолов». Библия говорит, что руками апостолов совершались великие чудеса и знамения. Но почему это происходило? Потому что они молились об этом. Они просили Бога, чтобы Бог мог прострить свою руку. И дальше, когда они уже шли, да, это были руки апостолов, но это на самом деле это была рука Божья, которая была вместе с ними. Скажи аминь.
Подобную вещь мы видим в 12 главе, когда, знаете, Ирод написано, что он убил апостола Якова. Через какое-то время он еще Петра взяли, заключили Петра в темнице. Некоторые люди считают на основании этого места Писания, что когда Якова взяли, вот люди просто подумали, ну пошли гонения там и так далее. Они даже не успели осознать серьезную ситуацию, чем это все может закончиться. И увидели, что Якова убили, тут еще Петра взяли. Библия говорит, что церковь начала прилежно молиться. И по их молитве Бог высвободил ангела, и этот ангел вывел Петра. И как вы думаете, они не хотели бы, чтобы Яков остался в живых, скорее всего, хотели бы тоже. И поэтому, друзья мои, мы хотим, чтобы Бог дал нам победу, при этом в каждом аспекте, при этом в каждой сфере. Не надо быть наивным, не надо думать, что просто, что я прихожу на собрание, отмечаться там и так далее. Нам нужно посвятить себе молитве, и тогда мы будем видеть эту великую победу. Скажи аминь. Следующий человек, стихи 9-10, Элиазар, Библия говорит. Элиазар, сын Додо написано, стихи 8-9 и даже по 10 стих. Писание говорит, что когда израильтяне вышли против них, против филистимлян, то он встал и поражал филистимлян до того, что его рука утомилась и прилипла к мечу. Меч – это прообраз Божьего Слова. Библия говорит, что ибо Слово Божье живо и действенно, да, это как меч, который обоюдоостро. И вот эта иллюстрация, это говорит о том, что как важно нам быть постоянным в Божьем Слове. Он настолько держался этим мечом, что этот меч прилип к его руке. И поэтому, когда мы говорим о победе, которую Бог дает, важную роль играет для всех нас наше пребывание в Слове. Когда мы дружим с Писанием, и никогда, когда для всего остального у нас есть время, время есть, чтобы кино смотреть, время есть, чтобы тратить время на интернет и так далее, а полчаса, чтобы Библию открыть, не можем найти. Я понимаю, что у нас тут нет таких людей. Это может быть в других местах, в других городах, в других церквах и так далее. Но, друзья мои, победа дается тем людям, которые пребывают в Слове. Потому что эти вещи, они взаимосвязаны. В Евангелии от Иоанна, 15 глава, 7 стих, Иисус говорит, что если вы пребудете во мне, и слова мои в вас пребудут, вот чего вы не попросите, вы это получите. Но мы привыкли просить, а как насчет того, чтобы пребывать в Божьем Слове? Но Иисус эти вещи связал вместе, Он говорит, что если вы будете, слова мои в вас пребудут, чего вы не попросите, это вам будет дано. И поэтому очень важно, друзья мои, чтобы мы дружили с Писанием, чтобы мы полюбили Божье Слово. Это не просто потому, что капризы служители, мы говорим, давайте исследовать Писание, читать каждый день, что-то писать для себя, говорят, а что придумали там и так далее. От этого зависит твоя победа. При этом победа над твоим характером, победа над эмоциями и так далее. Потому что когда Слово пребывает в тебе, это позволит тебе быть стабильной личностью. Постоянство в Слове. Мы видим это в первой церкви, у учеников и так далее. Все, они пребывали постоянно в учении апостолов, они пребывали в Слове Божьем. И между прочим, для настоящего рожденного свыше христианина, его внутренний человек, его духовный человек жаждет пребывать в Слове. Мы не должны себя обманывать. Друзья мои, это не просто потому, что это не просто такие безобидные вещи. Иначе наше христианство пройдут 5-10 лет, мы пократимся к какому-то просто традиционному служению, где нет жизни, где нет силы и так далее. Просто будем приходить просто потому, что в воскресный день нужно на собрание идти отмечаться. Но мы же такого не хотим. Мы хотим, чтобы была жизнь, чтобы был суд, чтобы была сила, чтобы были реальные перемены в нашей жизни. Скажи аминь. Внутренний человек, рожденный свыше человек, дух этого человека, рожденный свыше дух, он жаждет, потому что он питается словом веры. Точно так же, как наше физическое тело хочет съесть борщ, пельмени, сало и так далее, кто что ест. Но наш внутренний человек, он жаждет питаться из Божьего Слова. И когда мы будем постоянно пребывать в Божьем Слове, как говорит апостол Павел, друзья мои, это Слово, оно будет близко. Оно будет близко в нашем сердце, и оно будет и на наших устах.
Многие, которые сражаются с тем, что постоянно что-то исходит из уст, это не то, что угодно Богу и так далее. Проблема может быть и в этом. Пусть слово будет в сердце, пусть оно будет близко и на устах, чтобы это было слово благословения, это было слово созидания, слово, которое приправлено солью, слово, которое с благодатью. И тогда мы можем быть уверены, что мы будем видеть Его великую победу в нашей жизни. Скажи аминь. Книга пророка Иеремии, 8 глава. В 9 стихе пророк Иеремия говорит о людях, которые считали себя специалистами, мудрецами и так далее, но они пренебрежительно относились к Слову Господнему. И пророк говорит, ну а в чем же тогда будет их мудрость, если они отвергли Слово Господне? Иеремия 8:9. И поэтому, если мы Слово Господа не отвергаем, у нас посредством этого слова будет мудрость для различных жизненных ситуаций. Скажи аминь. Псалом 118:11. Псалом 118:11. В сердце моем сокрыл я Слово Твое, чтобы мне не грешить перед Тобой. Один из первых стихов, что мы учили наизусть, когда мы начинали вот эту работу, исследуя Писание, там стихи на каждую неделю и так далее. Сокрыть это слово внутри себя. Понятно, что некоторые вещи бывают, может быть, непонятно сейчас и так далее, все. Но, знаете, когда мы читаем про Марию, Библия говорит о том, что она что-то слышала, но она это слово, она слагала в свое сердце. Это не секрет, что некоторые из нас, мы сражаемся с некоторыми греховными поступками и так далее. Но если мы сумеем сокрыть Его Слово в нашем сердце, это не просто, знаете, читать его там для галочки и так далее. Расположить свое сердце, чтобы делать, исполнять то, что Писание говорит. Мы будем обретать силу против греха. Скажи аминь. И поэтому, друзья мои, это второй аспект. Мы видим, что первая церковь, они пребывали в Слове. И меня так благословляет в Деянии апостолов 20 главе 32 стихе. Апостол Павел, когда он собрал служителей в Милете, которые пришли из Ефеса там и так далее, он вдохновлял их, делился с ним своими переживаниями, потому что он понимал, что их уже не увидит пред их. Он собирался направиться в Иерусалим, потом, чтобы до Рима дойти и так далее. И Павел говорит, что и ныне предаю вас, братья, Богу и Слову благодати Его, могущему назидать вас более и более. Павел понимает, что его уже рядом не будет, чтобы им проповедовать, чтобы вдохновлять, чтобы возлагать руки, молиться и так далее. Он говорит, братья, я вас предаю Богу. Но не только Богу, но я предаю вас также Его Слову. И это Слово будет в состоянии вас назидать. Это Слово будет в состоянии вас укреплять. Это Слово будет в состоянии вам давать мудрость и силы и так далее. Скажи аминь. Третий аспект, в стихе 11 и 12 Библия говорит о человеке по имени Шама. Написано, что Шама, когда филистимляне собрались на поле, которое было засеяно чечевицей, и народ побежал от филистимлян, но он встал среди поля, и он сберег его и поразил филистимлян. И мы читаем опять эти слова, что «И даровал тогда Господь великую победу». Этот поступок Шамы говорит о вере. Когда другие были в страхе и убежали, Шама, он встал посреди этого поля, он поразил филистимлян, и он сберег это поле. Мы так много знаем и читаем о том, что Библия говорит о вере. Потому что праведный только верой жив будет. Праведный не будет жить сомнениями, он не будет жить, знаете, обвинениями других людей, он не будет жить саможалостью, он не будет жить осуждениями и так далее. Праведный верой жив будет. И поэтому Шама, он встал посреди этого поля, он сказал, что я буду стоять здесь. Я буду защищать свой дом, я буду защищать своих детей, я буду защищать свою жену, я буду защищать церковь, я буду защищать служение. Он встал посреди поля, и он сберег его. Пусть Бог тебя благословит.
Бог даст тебе великую победу, и ты сбережешь свой дом, ты сбережешь своих детей, ты сбережешь свое дело во имя Иисуса Христа. Скажи аминь. Шама, он не убоялся. Он встал на это место, посреди этого поля. Из-за того, что он имел веру, Господь дал через него великую победу. Первое послание Иоанна, 5 глава, хорошо знакомое нам место Писания. Первое послание Иоанна, 5 глава, стихи 4 и 5. Библия говорит о том, что ибо всякий, скажи всякий. Ты понимаешь, что всякий включает тебя и меня. Всякий, рожденный от Бога, побеждает мир. И сия есть победа, победившая мир, вера наша. Другими словами, Иоанн хочет говорить, верующих людей ничего другого не устраивает, как только победа. Мы не сражаемся с людьми, мы понимаем эти аспекты, у нас нет времени об этом говорить. Но твой внутренний настрой, как верующий человек, ты настроен на победу. Потому что если ты рожден от Бога, Бог определит, для чего ты будешь побеждать этот мир. И вся есть победа, победившая мир, это наша вера, это твоя вера. Скажи аминь. И поэтому не надо располагать свое сердце, свою помысль на что-то другое, на поражение там и так далее. Но стой посреди этого поля, как Шама. Потому что ты имеешь Бога, ты рожден от Бога. И это рождение свыше, это вера, которая внутри тебя, это дана тебе для того, чтобы одерживать победу. И при этом мы понимаем, что самая большая победа, которую каждый из нас должен прежде всего одержать, это победа над самим собой. Потому что одерживать победу во внешнем, это всегда легче. Это в отношении отдельной личности, это в отношении страны там и так далее. Все со внешними легче сражаться, нежели со внутренними. И поэтому Писание говорит, что всякий дом, который сам в себе разделяется, он не устоит. Потому что это процессы внутри происходят. И поэтому нам нужно одерживать победу прежде всего над самим собой. Над своими эмоциями. Не быть распоясанными людьми, говорить что угодно, делать что угодно и так далее. Это прежде всего, это ожидает от нас Бог. Мы вовне можем много всего делать, даже служить, благословлять людей и так далее, все. Но самая большая победа, это победа, которую я приобрел над собой. Послание к евреям. Послание к евреям, 10 глава. Евреям, 10 глава. Стихи 38 и 39. Автор этого послания говорит: праведный верой жив будет. И если кто поколеблется, не благоволит к тому душа моя. Скажи, праведный верой жив будет. Но смотрите, друзья мои, дальше он говорит, но мы же с вами, верующие в Церкви Благодать Иисуса Христа, мы не исколеблющиеся. Почему? Потому что если будут колебания, это все приведет к погибели. Мы не исколеблющиеся на погибель. Но мы стоим в вере к спасению души. Поэтому не надо колебаться. Надо ли языками молиться там и так далее. А вообще десятины приносить, это правильно и так далее. А то-то. Праведный верой жив будет. И мы не исколеблющиеся. Потому что эти постоянные колебания потом приведут к погибели. Это они убьют твою веру. Это будет вера, у которой нет никаких дел. Это будет мертвая вера. Мы стоим в вере к спасению души.
Пусть Бог благословит каждого из нас. Мы не говорим о том, что мы не проходим через трудности и так далее, все. Но чтобы наш настрой, наше состояние было как у Шама. Что я не имею права убежать. Я буду стоять посреди этого поля. И я буду сражаться теми оружиями, что Бог приготовил для нас, чем Бог нас одарил. Чтобы увидеть эту победу, чтобы эти филистимляне все могли убежать, чтобы сохранить свой дом, свою семью, свое здоровье, там, свои эмоции и так далее. Стань и стой. Скажи аминь. Праведный только верой жив будет. Апостол Павел, послание Галатам, я попрошу прославляющий уже. Апостол Павел, послание Галатам во 2 главе, в 20 стихе. Он говорит, что и уже не я живу. Значит, это не просто утверждение Павла. Павел говорит о том, что произошло со всеми христианами через наше соединение со Христом Иисусом по вере. Что и уже не я живу, но живет во мне кто? Он говорит, а что не живу во плоти, то я живу верой. Я живу верой в Сына Божьего, возлюбившего меня и предавшего себя за меня. Я живу верой. Верой в того, кто меня возлюбил. Поэтому я не расстраиваюсь, если брат Толик меня любить не будет. Если брат Александр меня особо любить не будет. Я знаю, что есть тот, кто меня возлюбит. Но Аня-то, она обязана меня любить по-любому, короче. Поэтому не надо расстраиваться. Живи верой, ты знаешь, что ты любим, Бог тебя возлюбил. И Он предал себя за тебя и за меня. Вот. Казалось бы, просто слова, друзья мои, вот этот аспект осознания того, что Бог меня любит, если мы о нем правильно размышляем, эта вещь, она укрепляет нас внутри. Вот почему Павел говорит, что нас вообще может отлучать. Он говорит, будут гонения, будет нагота, будет голод, будут различные испытания, люди не будут понимать, будут осуждения, будут еще что-то, клевета, какие-то вещи и так далее. Он говорит, но мы все это преодолеваем силою возлюбившего нас. Не просто какой-то силой, но мы это преодолеваем, потому что есть сила того, который меня, каждого из нас возлюбил. Скажи аминь. Давайте мы встанем на наши ноги. Скажи своему соседу, Господь дарует мне великую победу. Мы пели вторую песню сегодня. Вторую песню мы пели. Дорогая церковь, братья и сестры, мы сейчас все вместе будем приходить к завершению этого служения, потом еще будет молитва в конце. Друзья мои, Бог в книге Откровения говорит о том, что именно тот, кто побеждает, наследует все. Не надо обвинять других людей, не надо отпускать руки. Просто пойми, что Бог хочет тебе дать великую победу. И некоторые из этих простых инструментов, о чем мы сегодня говорили, они помогут мне, они помогут тебе. Реально восставать в молитву, если что-то происходит в отношениях, что-то происходит с твоими эмоциями, еще в какой-то другой сфере, приди к Богу и начни сражаться в молитве. Подружись с Писанием, пусть меч этого слова прилипнет к тебе, как к руке этого Элиазара, потому что ты постоянно пребываешь в этом слове. Ты принял решение исполнять его и так далее. И потому что ты принял решение жить по вере. И тогда ты будешь видеть его победу в твоем доме, его победу в твоей семье, его победу в твоих отношениях, победу в твоих делах там и так далее. Скажи аминь. Давайте все вместе с верой будем петь эту песню, что Бог воюет за нас, и Он дарует нам победу. И враг поражен во имя Иисуса. Бог за нас воюет, Он всегда за нас, да Он победитель, искупитель наш, мы не будем в страхе и в сомнениях жить, Иисус ты здесь. Бремя и проклятие, Он понес за нас, да Он победитель, искупитель наш, мы не будем в страхе и в сомнениях жить,
Иисус, ты здесь. Да, я буду жить, я не умру, я исцелен, я в нем живу. Я во Христе, сила Его живет во мне. Я буду жить, я не умру, я буду петь Тебе хвалу. Свободен я во имя Господа Христа. Будем вместе провозглашать истину Божью в твою и мою жизнь. Бог воюет за нас. Бог за нас воюет, тьму Он разгоняет, силу Его царства мою жизнь являет. Именем Иисуса поражен был враг наш. Мы будем восклицать, восклицать. Бог за нас воюет, тьму Он разгоняет, силу Его царства мою жизнь являет. Именем Иисуса поражен был враг наш. Мы будем восклицать, восклицать. О, Бог за нас воюет, тьму Он разгоняет, силу Его царства мою жизнь являет. Именем Иисуса поражен был враг наш. Мы будем Давай скажем еще раз вместе, церковь. Бог за нас воюет, тьму Он разгоняет, силу Его царства мою жизнь являет. Именем Иисуса поражен был враг наш. Мы будем восклицать, восклицать. Скажи, я буду жить, я не умру, я исцелен, я в нем живу. Я во Христе, сила Его живет во мне. Да, я буду жить, я не умру, я буду петь Тебе хвалу. Свободен я во имя